Увага! У програмі показано роботу реальних поліцейських. Ніхто з підозрюваних не винен, доки їх провину не доведено в суді. Сегодня у патрули про головне. Зрежьте руки, быстрее, я не могу больше. Ты мне сказала, я тебя в*** б... б... и все будет за*** Я сказала, нет, ты меня не про*** А зачем ты хорошо? Не на п***е любви. Он же Что, она не удовлетворит нас? Смотрите, болит! девочка. У меня вторая группа инвалидности. Да ты у меня хоть третья. ты, ты пососешь у меня, понятно, Как было ты, да ты, хуй, ты хуй. Сейчас ты пососешь. Понял? Так выражаться. ты жену мою не трогай. Будешь... Я жену твою не трогаю. Ты жену мою не трогай, я тебя пушу, еще хуй, раз, блядь. Хуй, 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 хуй ты пососешь. жена, хуй. Так не надо, я сейчас просто заявление напишу и... Да напиши, дорогая, напиши. Да мне, блядь, сядет, Ты сейчас ебать. Разобьете, серьезно. Да вы слышите меня в жопу, понял? Ты во время ночного патрулирования у нас был вызов на планшет. Поступил от девушки, якобы ей подбрасывают наркотики. Просто я не курю траву. Не курю, я пью водку, я пью пиво, коньяк, вино, но не курю траву. Я вам питки. Нет, у меня ничего нету. До свидания, малыш! У меня Якщо я вам нічого не До побачення! Звідки воно з'явилося вас, якщо це не моє. У мене не з'явилося, у мене х не було Ну як ви сказали, інвалідність другої групи це не означає, що ви можете вбити людину, якщо у вас інвалідність другої групи. Так, я можу ці заваліти мені будуть, а ти будеш штук. Чого ви Це під угроза. Блять, зашел в подъезд блять, за мной, когда я шла домой, достал пакет, ты сказала, давай курить. Я говорю, я не курю. Да. Да. Давай ресурс. покурим травы. Я сказала, я Девушка, не курю. Я сказала, я не курю. Я не курю травы. Блять. мне не надо ничего. А чему ваши видбятка? Ты сказала, я подождите, не, давайте вызовем милицию. Бумаги. Я говорю, хорошо, давайте вызовем милицию. Мне все равно. Прибывшие на место вызова мы выявили нашу заявительницу и молодого человека. Вследствие как бы, опроса молодой человек оказался опер уповноваженным Горошуку. При нем были документы, мы провели с ним беседу, и по его словам выяснилось, что он шел домой, возвращался, и к нему подошла девушка и предложила ему покурить травки. Выслушав ее историю, она утверждала обратное, что это он ей подбросил наркотики и теперь задерживает и не отпускает. Но вы мне угрожаете? Почему? Угрожаю вам почему? Конечно. Потому что вы пришли, объявили мне травкой, да. что вот ты сейчас я шат, я, со мной, тихо, я тихо, тебя Ольга, вы Ивановна, пожалуйста, вы обещали я тебя, тихо, тебя вести. Я вам я тебя, ну, Ты душа, мне сказал, я тебя сейчас меня. здесь, я тебя вы и все будет за... я сказала нет, ты меня не а у меня есть Славик, который живет со мной, который мне рассказывает. Я получаю укол галоперидола каждый месяц. Меня я у, нахожусь у психолога на, на этом самом. что ты мне хочешь рассказать? Благо на месте вызова оказались свидетели, которые подтвердили информацию, что девушка приставала к молодому человеку и действительно предлагала ему наркотики. Мы это все видели, присутствовал пакет, сверток свернутый и. Развернув его, выявили растительного происхождения вещество. Мы просто с мужем вышли на улицу, собакой погуляли, завели собаку, и как такая вот картина лепина. А она его какая лупила, какая он меня, и руку даже не поднял, она Хочет его полетела. Ага. Я, я не Немножко не в адеквате, но она ко мне подошла да и сказала, я да, говорю, что у понятно, было. Меня Нет, я Девушка, Нет, вы не правы. Что не правы? Нет, Девушка, я правы. больная. Девушка, Нет, вы меня слышите? Лечиться, так я лечусь. Данные, которые мы взяли у свидетелей, показания и задержанную девушку передали следственной оперативной группе. Если следственная оперативная группа выявит что это были наркотические вещества, скорее всего, девушке грозит протокол за хранение, ношение наркотических средств. Кто вызвал полицейских? Я не знаю. Что, что вы как я, вы не, не знаете? Вы, же вызывали. А, не вызывали. вы а, же вызывали. Я вызывала. Да. Да. Я. Я, вызыв... вы что, я вызывала. Я вызывала с моего вы телефона. Вызывала? Да. Вы вызывали полицию. Да вам показать вызов. вызов? Девушка, вот мой телефон. Не, ну, ну, ребята, ну при двух свидетелях вы вызывали... Номер вашего телефона. Получили вызов по 102, что драка и крадишка, все было в одном лице. Когда прибыли на место, была массовая драка, где-то человек 5-6. Отреагировали сразу, все, драку разняли, расцепили. В ходе действий было

Он начал расспрашивать то и что, и в итоге вышел на людей, которые находились в парке недалеко от вокзала. И он решил

И просто позвонить на 102, чтобы приехала полиция. И полиция уже бы разобралась в данной ситуации. позднее приехали. ногу Когда мы прибыли на место, оказалась еще вторая потерпевшая, которая говорила, что у нее украли два телефона.

Побитых парней, на самом деле, они находятся без определенного места жительства. Их было доставлено в больницу. Так как там Слишком було зрозувано лицо в одну і них. Який, коротше, типа би бореться, протягом міліція. Він вижив за счет міліції, що міліція зараз приїхала. Ми в голову крутим. Ну, ти вижев що? Сикати ще поживеш. Тиждень, вози поживе. Сікати, ще поживеш. Давай, дружище, ти нам вернеш те, що ти забрав. Якщо б я у тебе брав, то я сказав, я можу працювати, настройці. А что мне Все, разошли. Я приехал с работы, а ты приехал, а и мне да. б**ал. Всех ребят, которые участвовали в драке, потерпевших, у которых украли телефон, сумку, было принято решение доставить у райотдел, чтобы с ними далее разбирался уже следователь. Меня. Уже я с вами побежала. Я нормально вам да? отпустили меня. Вы меня... За что? Люди. Люди, смотрите. Полиция, с***! без Беспредельно. Хочешь один волос? Ты, сука, сдохнешь, пи***. Мучения! Люди добрые, бежите к президенту! — Телефон, вдох. который вы искали, девушка, вот он у вас в кармане. — Что? — Телефон, Нет, который это, у вас это украли. не тот телефон, который украли! Беда, да. беда, беда. На таких драках, конечно, страх есть всегда. То есть есть возможность э, где-то что-то не досмотреть. Поэтому нужно постоянно держать дистанцию. Потому что с кармана может вытащиться как нож, как заточка, как какой-то другой предмет, который может нанести удар не только сотруднику полиции, а и гражданам, которые стоят и смотрят со стороны. Далее у патрули про Это у вас кричат? Мужчина кричит. Ты можешь открыть дверь? связан? Лежат две курю. шишечки, да, я их положил, высушил. Я курю, потребляю марихуану 30 лет. Курил и буду курить. Здравствуйте. Скажите, это у вас кричат? Мужчина кричит. Нет. Не слышите криков? Нет, у нас ребенок, папа, мама. Мы просто слушаем, просто внизу. Да. Внизу там тихо, если что... у нас, не музыка, у, нас не музыка, у нас телевизор работает. Поступил вызов экипажа 912 о том, что по фабуле кричит человек и просит о помощи. по адресу Кудряшова 5А. Экипаж приехал в течение трех-четырех минут, нашли этот дом, подошли к двери, там был домофон, позвонили заявителю, Вышла девочка, открыла нам двери, сообщила о том, что где-то кто-то из соседей кричит о помощи. Начали просматривать квартиры соседей. То есть начали их обзванивать, кто есть дома, простукивать, откуда пойдет звук. Спустились на первый этаж, четко под квартиру заявительницы. Постучали, услышали крики. Человек просил о помощи. Выяснили, что данная квартира сдается. Причем, слава богу, эта квартира и квартира заявительниц э, сдается одним, одним и тем же человеком. Попросили заявительниц начинать э, связываться с владельцей квартир. Поскольку слышно ничего не было, мы вышли на улицу и попытались найти окна этой квартиры. Их нашли. Однако на окнах стояли вареные решетки, достаточно массивные. Друг, ты меня слышишь? Дружище, ты меня слышишь? Ты слышишь меня? Как тебя зовут? Максим, что ты там делаешь? Максим, успокойся, Максим, все, мы здесь, это полиция. Максим, ты можешь открыть дверь? Ты связан? Сообщили об этой информации в Соломенской РУВД. И нашему дежурному по Киеву Киев 55. Начали звонить МЧС, попросили группу, которая сможет снести, снести дверь, открыть дверь. Нам нем сказали, что пока наше начальство не даст подтверждения, машина не приедет. Начальство нам дало команду ждать владельцу квартиры. Приехал представитель Соломенского РУВД. На мое удивление, я не увидел ни следственно-оперативной группы, ни экспертов, никого. Нам дали команду ждать, потому что якобы это может быть человек психически болен, и не факт, что это э, заложник или еще кто-то. Вот. Однако мы с этим, к этому отнеслись с настороженностью. Мы все-таки блокировали дверь, ждали. Приехала хозяйка. Поскольку у меня напарница, и человек сказал, что люди сказали, что якобы эти двое мужчин не выходили. Мы исходили из того, что они еще внутри. И не открывают дверь, потому что они блокированы. Я достал оружие, хозяйка открыла дверь, я вошел. Не убивайте меня, Толя. Ого. Тихо, дружище. Ты живой? Вы кто? Я полиция. успокойся. Подождите руки рыча. быстрее, не могу больше. Тихо, тихо, держись. Руки быстрее. Держись. Свет. Руки. Тихо, держись. Спокойно спокойно. Все нормально. Шкода Суперсера, 2013 год. Меня покрали данным образом. Макс, спокойно. Давайте, я успокаиваюсь. Я все понимаю. Я психолог. Если психолог, то ты, ты знаешь, что психовать нельзя. Надо я все делать Да. Боже, как я рад, что я жив. Ребята. Хорошо я жена беременная, господи. Я, Максим, я ему позвонила, сказала, что все в порядке. Я в ужасном состоянии. Ничего. Ира, Ир, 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 извини, 55-му, дай информацию, чтобы он дал план перехват по городу. Быстрее, нет, мне машина критит, нет, пожалуйста. Пожалуйста. Так, слушай, я просто... Так, Пожалуйста. слушай, ты еще 5 говорю? лет за нее хера. Ир, я, я, я справлюсь. Она на матери опорная, вы понимаете, какая фигня. Какие они актеры, ребята. У него было смешанное состояние. Он то плакал, что его ограбили, то он говорил спасибо, что мы его все-таки нашли и спасли. Приехала скорая, она его осмотрела. В процессе мы задавали ему вопросы, что произошло. Он нам рассказал, что его ограбили, что он занимается извозом, что он подвез девушку. Девушка попросила довести сумки в квартиру. И как только он зашел, его постерегали уже два человека, которые нанесли ему удар сковородкой по голове, связали и забрали все личные вещи и автомобиль. Ну, что, он живой? Поехали. Ну мы план перехват вели. Что ж ты думаешь, сразу же все, резко появится. Будем надеяться. Мы сейчас выставляемся Сначала, на пол. Пан... Если бы вы раньше мы выбили, слышать решетка, Город это, тоже? там на решетка стоит, во-первых. А мы Во-вторых, Во-вторых, там же этот. Весь город перекрыли. Причем Все эти, все автомобили, все районы становятся по плану переход. Когда мы уже убедились, что человек в безопасности, что приехала следственная оперативная группа, мы передали это все и все это им, а сами встали на точку перехвата данного автомобиля и в течение там, нескольких часов останавливали каждую, каждый автомобиль, подходящий под э, ориентировку. Не воспринимайте преступность как э, что-то явное. В большинстве случаев, вызовы, которые мы приезжаем, бандиты это не сидевшие зеки, это э, грамотные, подготовленные люди. Они опрятные, они очень хитрые, они очень хорошо выглядят, и вы их можете на улице даже, ну, вы их спутаете сто процентов с обычным гражданином. Будьте всегда внимательны, посещайте какие-то тренинги по безопасности. Это не паранойя. Воспитывайте в себе привычки и рефлексы, которые вам помогут защититься. Если вы таксист, не сажайте на заднее сиденье человека. Если вы э, просто идете по темной улице, осматривайтесь, не, не одевайте нау наушники, не слушайте музыку, не одевайте капюшон. Э, мой совет ⁇ это всегда занимайтесь своей безопасностью, тем более, что сейчас ситуация в стране очень своеобразная. Занимайтесь своей физической подготовкой, боевыми навыками, если это есть возможность, и если есть возможность носить оружие. Я не могу его запретить носить. Только носите и пользуйтесь по закону. Если вы сами не можете себя защитить или видите, что не сможете этого сделать, правильно оцените свои возможности и вызывайте патрульную службу. Просто, что там? Здравствуйте. Сразу, к вам, приехал. Просто щось почалося. Нічого страшного, в мій лишній житті. Отримали виклик, в принципі, по сімейній сварці, що було ножове поранення в чоловіка. На момент приїзду вже працювала бригада медиків, яка надавала першу медичну допомогу потерпівшому. Коли ми приїхали, він був в нормальному адекватному стані, не агресивний. Єдине, що він повідомив, що він відмовляється будь-які проводити слідчі дії проти цієї особи, тому що він її знає, як так розуміємо, що це його коханка. Ви її ім'я? фамілія знаєте чи ні? Ні. Виживлять будете? Ні. Так, так... Ні, стадіть. Ви гі роботи? Ніде. Вот. Хорошо, вы Да, Сидайся, да. я инвалид. А почему? Э печени у меня. А, так вы немножко выкидаете, да? Да, И постоянно, ты каждый ты? день. Боже, хоть один пить. Немножко. Чувствую себя великолепно. Чи... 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 Уже чи... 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 Люди. Там був бурне оканчання. <різвисух> Чоловік отримав тілесні пошкодження. В принципі, досить серйозні. В нього е, глибоке поранення на лівій руці. Е, медикам в принципі, вдалося зупинити кров. Також пошкодження в нього грудної клітки, тому що жінка спочатку наносила удари вилкою. Потім взяла ножа кухонного великого, прийшовся удар по лівій руці. Також є е е поріс на боку у чоловіка, і, і мілкі вже подряпини в, в ході сутички, коли він оборонявся від неї. Він вибив, в принципі, ножа і зумів, як би її випхати і викинути з квартири. Це ж теж життя. Що ви сказали про те? Это а что-то по нему заделали. Или, или артерию какую-то. Ну нужно милиция, да. Он нужно Нужно сразу писать благодарность. Сходи. А раньше, чтоб встретили, дали пизд. Сказали, пизд. А ну что, Вань, что ты тут лежишь, косишь, б***ь, что у тебя б***ь, рука болит, или трогать, что дали б***ь, посрачненько, б***ь, что туда вытянули. А тут приехали, оказали помощь. Будьте любезны, как вы, Сергей Владимирович. Что за милиция? Так она получается из-за того, что... Они там до дома. Ту костеньку принимает, сразу башню рвет и все. Я говорю, курнула там, ну, ну, все, человек, песня, тофа Так а зачем, да? башню срывает, начинает. Ну вот хуй знает. А мне понимаешь, а мне не так хочется там не и куну. Мне хочется взять кусок мяса, нахуй ебать, что сожрать кусок мяса. Только блядь, ебать с только выпил начинается сигар. Прошла, Я, я мамочка, мне я тебя кормлю, пою, одеваю, обуваю, блядь, За что ты меня пидал? Когда приехал 402-й наряд на этот адрес, они прошлись по квартире, увидели, что там находится из пластиковых бутылок приспособления для курения марихуаны. Позже, посмотрев в квартире, они нашли куст, похожий на марихуану, и в фольге находились тоже листья соцветия марихуаны. Еще они нашли портсигар, на котором были следы белого порошка и скрученная гривна. В данный момент сейчас ожидается, когда приедет следственная оперативная группа для оформления этого случая. Послушайте, не надо здесь ходить, проверять, все смотреть, фотографировать до тех пор, пока мне здесь не будет кого-то и что-то вы мне покажете. На каких основаниях вы вообще все это делаете? Объясните Я мне. Простите. Объясните мне один раз. Вы можете по одному. Открывали все мои полки. поперевали да, все мое. Вкус, натя, фотографируйте. Послушайте, Лежат две шишечки. Да, я их положил, высушил. Я курю, употребляю марихуану 30 лет. Курил и буду. курить. И выра. Еще раз повторяю. Все. все, все, будут в данный момент покинуть мою квартиру. В данный момент никто не будет покидать. Уже сок направляет сюда. Вы задержаны до выяснения обстоятельств. Хорошо. Скорее всего, мужчине грозит 307 статья Криминального кодекса, которая несет в себе от 4 до 8 лет. Если вдруг окажется, что это уже повторное, это идет, грубо говоря, от 5 до 8 лет с конфискацией имущества. Дивіться у наступному патрулее. Уже 12.30 ночи, мы четыре раза у нас работала сигнализация, мы більше не уже выкликали вас. Слышите? Отвали от меня! Еще раз я вас заберу сейчас в рейд Отвали от меня! Вы слышите? Отвали от меня! Я Давай. за свои грехи, Давай. которые делал. я ответил, Нет. я... Два года назад освободился, и я оттуда больше не хочу. Ну, ну, Тупо порушил с... правила, молодец. Да. Так и ездить дальше по трава не видим. Хорошо, так и вот буду ездить. И Рас... сколько? Раз... Мама, все успокойся. Мама, все, <связь>